Иди, дочка. Иди, ягодка моя, Христос с тобой. Мам! Возьми. Ну, иди. Иди. До тебя золотенько потянуло. Выросла, красу не стала. Не забыл меня. Пришел. Thank you.
Анна. Все такая же. Лютая. Ага. Ой, берегись, Симон. Тебя не забыли, ищут. Ищи ветра в поле. А это батьку. Помер. Твой батька. Помер. Как бежал ты? Пытали. Панна приказала. Анна. Задумала я на этой земле развернуть большое винодельное хозяйство. А от этого все наше имение в гору пойдет, разбогатеет. А у богатого пана и хлопы сыты. Так, панове? Шепрашу. Значит, ты растолкуешь им, старшина, что в ближайшие 20 дня надо деревню переселить на большие кочки. Знаешь, там земля. Посеешь хлеб, родит камень. Дело решенное. А запротивится кто? Доложи. Трогай. Deux, trois.
вселяет. Врешь. Ей-богу. Пленир. Qu'est-ce que tu fais? Tu es tout fine. Tu. Oh, monsieur. Опять хлопский поклон. Как вас учили кланяться? Покажите. А ну. У меня в театре надо забыть все хлопское. Уроки передо мной дадут вам грацию, благородство и светские манеры. Минуэт. Поклон. Филомелло! Ты не то делаешь, Филомелло. Смотри и повторяй. Раз, два, три. Раз, два. Три реверал с пленером. Улыбайся. Приветливо улыбайся. Поехали сюда. Ну, подойди же. А мною будь откровенна. Что случилось? Скажи. Паночку, деревню рушат. Прикажи не трогать. Ты добрый, мы знаем. Спаси батьков наших от нужды. Анти! Анти, говорю! Хорошо! Прикажу не трогать деревню. А твое имя? Мужицкое. Анка. Вот за то, что ты испортил репетицию. Вас на конюшню. Бла! Комонсон, сил ву плей. Ничего. Что там такое? Питер, вон ты, Картаччо. Что такое? Что случилось? Вот к чему приводят свои глупые затеи, сестра. Я запрещаю. Слышь, я запрещаю переселять деревню. Не волнуйся, Адам. Деревня тут ни при чем. Может себе представить, шановный пан, коль как скинется на дыбы, так наша бесценная пана, как пташка, выпорхнула из пролетки. Выпорхнула. Мы с Тивуном. Черебудешь. Это и есть тот самый Симон, сын Афанас, что третий год находится в бегах от вашей милости. Ну, так ты еще и бегал от меня. Взять его на конюшню. Драть так, чтоб кожа хлопьями летела. Стойте. Покажи-ка пану, как ты волком был. Волком? Любопытно. А ну, хлоп, покажи нам свое искусство. Велите прежде развязать мне руки. Развяжите ему руки. Еще что умеешь? Этот хлоп и соловьиным свистом забавить может. А ну?
Хорошо. Прекрасно. Мастер, чем еще позабавишь? Могу быть паном. Паном? Дерзко хлоп задумал. А ну? Ух, хлоп! Так ты еще и бегал от меня. Отчего на конюшню? Дать так, чтоб шкура хлопками летела, чтоб год кверху задом сидел. В этом доме никто не отменял приказаний, отданных моим голосом. За такое искусство можно пострадать моему верному Тивану. Ступай на конюшню. А хлопа? А хлопа вымыть, чисто одеть и определить наш театр. Да? А за такой восхитительный талант, данный ему Богом, будем звать его Соловей. Еще раз. Смиренная сева, наитием Духа Святого родила я сына. И нарекли ему имя И нарекли имя ему Иисус. Еще раз. Кыскачупе. Дю. Пуш. Имя ему Иисус. Для искупления грехов рода человеческого явился он в мир. Еще раз. Рады, дорога панна, вы такой редкий гость в нашем скромном храме искусства. Муштруем, туги на плавность. Мистерия почти готова. Представьте, Пленира очень и дурна в роли Мадонны. А Соловей будет украшением спектакля. Все это очень хорошо, дорогие Синиш. Репетицию вы продолжите после. А сейчас все отправляйтесь чинить дорогу. А ты? Мы с петухами на ногах. Ясно, вельможна панна. Это и видно, что не соловей ты, а петух. Кукурекать умеешь? Еще. Еще. Еще, говорю. Еще. Еще. Еще, еще, еще. Еще? Довольно. Довольно, замолчи. Довольно, говорю. Пошел вон. Моя дорога, пан. Никто в этом доме, никто не понимает меня. Но моя дорога...
Кто посмел отменить репетицию? Ты сегодня бомбы картачу. Кто? Я запрещаю вмешиваться в мои дела. Ты много позволяешь себе, сестра. Как ты смеешь, Ядя? Месье Дроль, Маша, кто наконец здесь хозяин? Кто? Ты, Адам. Вуаля. Ты прожил великолепную жизнь. Ты видел блеск Варшавы и Кракова. Кто такой? Но ты никогда не подумал о том, что у тебя есть молодая сестра. Кто такой? Я не могу загубить твою жизнь в этой глуши. Но ведь это же не нужно. Ах, боже мой, но ведь ты же разорил нас, Адам. Ну? Да, твой театр уносит весь доход с нашего имени. Ну, то таки глупство. Неужели ты не можешь понять, что если я занимаюсь хозяйством, что если я иногда огорчаю тебя, то только потому, что я хочу вернуть наше благополучие. Так доверься же мне. Хорошо, хорошо. Значит, мы переселяем деревню. Но... На ее месте мы строим винокуренный завод. О? Винокурня будет сдавать ежегодно. Ты видишь, чтобы получить суду, мы пригласим губернатором твои именины, Адам. Таким образом, через 2-3 года мы снова сможем жить в Варшаве, Адам. Приблизился близко, уклонился низко, в рот ягня поставил и до горы полетел. Ты целый бомбы картачев. Дай дорогу!
ничего. Милости панской веселимся. Пей, Запас. Деревеньку-то нашу велел не трогать. Дай Бог ему здоровья. Хороша брага. А деревеньку вести придется. Пан приказал. Винокурню построим. Отвыпьем, старики. А? Покорись Богу, Анна. Наполни сердце твое смирением и радостью. Деревню порушили, хаты раскинули. Обманул пан. Даже маршале. Уверяю вас. Шапраша, я еще не представился пану губернатору. Вы понятно о Соловье? Это они мне обязаны поимкой такой чудесной птицы. Уверяю вас. Уж прошу, меня хотел видеть пан губернатор.
должен представиться пан губернатор. Давайте. Танцевать пойдете. Опять на конюшню захотели? Ну? Répétez la figure première.
Годно каравай ко дню рождения брата. Гнать их сейчас не время. Наоборот, пустите их. Это очень милые обычаи. Каждый год носили мы пану каравай с урожаю нашего. А зараз вот он, урожай наш. Вот она, наша землица. Камень? Бум! Хлопы принесли камень. Какая дерзость! Отец наш милостивый, прими нас под защиту царевой руки. Нет нам житья от пана. Деревню порушил Кирпелин. Хлеб на корню снял, терпели. Болото жить загнал. Нет сил терпеть. По что погибать нам, пане наместник? Смилуйся, спасти! Не вышибай, батюшка, спаси! Это что ж, любезный ефунт? На пана своего жаловаться вздумали. Да за эдакие дела, милые, в Сибирь на каторгу ссылают. Ступайте. Жалобщиков арестуйте и направьте в город ко мне. Хорошо. Ну, продолжай. Как тебе там, Соловей? Ну что же, продолжай. Скандал! Скандал! Здесь хлопотки! Надо окружить парк! За тобой, верно, Симонка. Хавайся. Хавайся, Симонка. Садись. Садись. Какую еще панскую милость привез нам пан Сиву? Берите. Стоп!
Что еще хотел Скоровай? Богом прошу, не погиб грех памяти. Михаил Кулович, да? Макарку берите. Бондаря. Эй, гадов! Мужики! Вызволяй нас! Эй, за другого Come on, come on.
Кончай, ясновельможная панна. Помолилась и будет. Прочь! С кем разговариваешь, хлоп? Снять шапки перед панами! Кто подбил вас на бунт, старики? Кто подговорил вас убить своих панов? Он беглый, без семьи и хаты. Он опять убежит, а вы останетесь. Придут солдаты, перестреляют вас. Ваших жен и детей засекут. Никто не простит вам бунт. Ванечка, добрая, да что же это будет? Нам-то... Только я, ваша панна, могу помиловать вас и простить. И я прощаю. Всех вас прощаю. Спасибо, заступница. Спасибо, панночка ясная. Век не забудем милости. Что же это будет, братки? А? Выходит, нам прощение дают? Панна Гоша говорит. Не дело нам грех за душу брать. Стой, люди! Стой, говорю! Знаем мы цену панскому слову. Крест с удовольствием. Клянусь перед лицом Господа Бога. Клянусь распятием Христа. Клянусь... Надеть шапки! Ну вот, братки, кто верит в милость панскую, нехай вертается домой, на большие кочки. А кому? Из 9 колец вырвемся и из 10. Будя, 3 дня, 3 ночи в седле, как зайцев загнали. Будя народ мучить.
чистая правда. Который день не евши, не спал. На тот берег переберемся, там и отдохнем. Даром воля не дается, дядя Каспар. Потерпи, треба. И то правда. Потерпи, треба. Заморились хлопцы. Утром переберется Симонка. Ложись и ты, дядька Язеп. Я сторожить буду. Солдат не допустим. Заслон поставим. Торопись, дядь Кесарь. Веди людей. Не до всем погибнет. Заслон пойдете. Готов в Свинцовую дорогу. Речь. Симон, Симон, гоняем заслон. Куда тебе? Симон. К реке. Прощай. Остаешься? Нужно за ночь.
едет.